Почему сейчас, когда все доступно, когда здесь, в таких условиях, мы не берем это? В чем дело? А не думаем о себе, о том, как прожить. Вот одним разом. И все время ждем. Что мы ждем? Налоги снимут, пенсию добавят. Значит, еще что-то, и ничего не происходит больше. Ничего. Жизнь по накатанной. Жизнь идет по накатанной. Думайте о том, как вы выйдете на пенсию, что вы будете есть, чем кормить свою семью. И нужен ли баланс в доме, когда ты ничего не можешь делать. И вроде бы еще руки работают, и ноги ходят. И вроде говорят, что голова работает. И не работает голова-то. И надо всегда думать, кто ты, зачем пришел в этот мир, чтобы показать свою несостоятельность. А мы с вами совершенно в другом. Надо вот воспользоваться этим малым мигом. 100 лет мы. Мы же не Кощей бессмертный жить с вами, да? Когда-нибудь мы должны передать свои знания. И когда ты передаешь свои знания другому человеку, и когда ты уходишь в мир иной, должны четко понимать, что, оказывается, наша душа не отлетит на 40-й день. Что-то понятно? Потому что если ты будешь в умах и душах людей, тебя будут вечно помнить.